Вот это тяга! Ух! Привет, мотодрузья! В 2022 году появился мотоцикл Benda Chinchilla 300, который изменил рынок круизеров. Китайский производитель показал, что стильный мотоцикл может быть доступным каждому. Прошло чуть больше года, и вот Benda выкатывает новинку, готовую подкосить продажи двум самым именитым мотоциклетным брендам. Да, это Наполеон 450. Итак, из прошлых роликов вы уже знаете, что Benda – это коллаборация итальянской компании Benelli с двумя китайскими брендами, такими как Keiwei и QJ Motor. Все трое имеют хорошую репутацию касаемо качества производимой продукции. У Benda собственный дизайн и собственные технологии. Да, это китайский мотоцикл, но его не собирают в подвале из Альфы и запчастей старой Хонды. Итак, спеки. Стальная рама, стальной маятник сзади с моноамортизатором, имеющим 3 регулировки. Преднатяг для изменения жесткости, скорость отбоя и скорость сжатия. Спереди у нас телескопическая вилка, хотя накладки на ней сделаны специально, чтобы стилизовать ее под классический спрингер. Двигатель QJ Motors двухцилиндровый, V-образный, объемом 488 кубических сантиметров. Ну, фактически 500 кубиков. Имеет 49,6 лошадиных сил при 8500 оборотов коленвала в минуту. Крутящий момент здесь достойный для этого класса мотоциклов и составляет 45 ньютон на метр. Жаль только, что на современных моторах вроде этого такой момент достигается только при 7000 оборотов. Молодежи, конечно, придется по кайфу такой характер мотоцикла, но нам уже не понять. Колесные диски спереди и сзади 16 радиуса. Спереди ширина резины составляет 150 мм, а сзади целых 180 мм. Мотоцикл выглядит очень брутальным и массивным, при этом весит всего 190 кг. Высота по седлу всего 695 мм. Это означает, что мотоцикл ощущается очень легким из-за низкого центра тяжести. Топливный бак объемом 16 литров и расход топлива в 4 литра делают его круизером не только городского использования. Давайте посмотрим, как выглядит на этом байке райдер ростом 175 мм. Для китайского мотоцикла очень солидно. Как я уже и сказал, из-за низкого центра тяжести 190-килограммовый мотоцикл ощущается как велосипед. А благодаря мощному V-твину мотоцикл легко трогается и легко набирает скорость. Что касается дизайна, в этот раз создатели Наполеона ориентировались не на американские Harley-Davidson. Теперь их цель европейский рынок. Поэтому многие элементы дизайна были позаимствованы у BMW R18. При этом инженеры Benda все сделали более пропорционально, красиво и органично. Benda Napoleon Bob 450. Новый мотоцикл мечты на Moto Channel. Если кому-то все-таки не нравится дизайн Наполеона, включая его короткое заднее крыло, могу обрадовать, что в этом году выйдет еще и Benda Chinchilla с мотором от Наполеона на 450 кубиков и полноценными крыльями от Indian. Друзья, не забудьте, пожалуйста, подписаться на Moto Channel, чтобы не пропускать новинки мотоциклетного мира. А также, пожалуйста, напишите в комментариях свое мнение об этом мотоцикле. Все, всем пока!